Камин из камня в гостиной — это эффектное и практичное решение, которое придает интерьеру ощущение уюта, тепла и солидности. Он становится центральным элементом комнаты, вокруг которого собирается семья, гости и создается особая атмосфера домашнего очага. Натуральный камень — долговечный и эстетичный материал, идеально подходящий для оформления камина. Его природная фактура подчеркивает стиль помещения, от классики до современного рустика. Особенно эффектно смотрятся облицовки из сланца, известняка, песчаника или дикого камня. Такой камин не только украшает гостиную, но и выполняет функцию обогрева. Дровяной очаг наполняет пространство живым теплом и уютом, а газовый обеспечивает комфорт и чистоту при минимальном уходе. Камин из камня — это инвестиция в атмосферу дома. Он придает помещению характер, делает его по-настоящему теплым и гостеприимным. Такой уголок в гостиной становится местом уединения и спокойствия.